Ой, ну, Леонид Бондарчук сразу в милиция говорит. Открывайте ворота, Валентинович. Широко. Оба пильно вылучены. Оба поехали. Дмитро, Дмитро Кожуковский и Никита Левченко вылучены в командах. Оба пильно вылучены. Оба поехали. И оба приехали. На скамеечку штрафников За 3,47 Это уже упрек сотик Это уже наезд Я так определяю Но принимается правильно Рабочий режим Все правильно, корректируйте Даже приглашаю сотик вас Для совместного комментирования Давайте Попробуем, да? Это будет гораздо полезнее. Молодец! Роман Дрозд. Молодец! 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 <laughs> Рита, не, ну после игры это уже не солидно будет. Это все решается на площадке во время игры. То уже другое будет. Поэтому лучше, да, не разжигать. Зачем? После игры, рукостыскания, обнимашки, щелчок. И все на этом. Дружба должна быть. Правильно? Да? Ша... Ша... Сергей Павлович нарисовался. Шалабам, да, есть такое слово тоже. Сейчас, Сейчас уже не говоря, не говорим про него. Так что эмоции это игровые, должны быть в игре а все, что за пределами площадки, это уже другое. Назвать можно по-разному. Не будем называть. Поехали. Диадема в шайбу, 8-5 рахунок и 2.19 до конца грыб. 8-5 это уже как 4-1 у нас было. Ну и время Тикает и время истекает, да, у нас так? Время истекло видишь? Через 2 хвилины.